Просіть суддю, Знаете, хто? а не настроюйте їх проти потерпілих, треба мати сові. Щоб хто тримати, 79 потерпілих, а ви сидите, як барок, да глумитеся. Так устаньте і скажіть судді, давайте, ви ви знаєте, ви я винен в тому, я зізнаю. Ви давайте, давайте покази. Ви знаєте, хто вам давав хатівку. і давайте на находіте саме погляд. А рубашка не Красавчик. Mm -hmm. oh, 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 oh. <coughs> Братан, молодец, блядь, ну, Федор, ну, раз, ну, не он не возит, ну, сука. Нагом, баный. Блядь. Дай, Я, дай, дай. Дай. Я пройду весь путь, таким бы он сложным взойдет, Я обязательно приду на следующее заседание суда. Я готов выслушать все, что мне в том числе потерпевшие, Майдановцы, потерпевшие говорят, мне для себя важно пройти весь путь реабилитации. Их Поэтому тоже нужно в какой-то мере понять. Поэтому единственное, что мне кажется, должно все в нашей стране, это что все должно быть позитивно. И все должно быть в Но сегодня, мы сами видели, если так формируется